Какая категория людей наиболее подвержена храпу? Храп сам по себе не является патологическим состоянием. Бывает он практически у каждого человека. В норме человек может испытывать остановки дыхания до 5 раз в сутки и длительностью не более 10 секунд. Если эта продолжительность увеличивается, это является синдром сонных апноэ. Храп прогрессирует по мере возраста. Чем старше становится человек, тем больше он подвержен храпу и, соответственно, синдрому сонных апноэ. Чаще всего храп наблюдается у мужчин. Это связано с брюшным типом дыхания, структурой верхних дыхательных путей, высоким состоянием диафрагмы. В упрощенном виде механизм возникновения храпа можно представить так. На выходе дыхательные пути на уровне глотки расслабляются и смыкаются. Во время следующего вдоха струи воздуха при прохождении через суженные дыхательные пути заставляют вибрировать мягкие ткани глотки. То есть храп – это звук вибрации мягких структур носоглотки или гортани, который сопровождает дыхание человека во сне. Зона сужения дыхательных путей может находиться на уровне мягкого неба и корня языка или надгортанника, то есть в нижних отделах ротоглотки. Нарушение носового дыхания рефлекторно ведет к появлению ротового, что служит причиной храпа.